Всем привет, вы на канале Кузя знает. Сегодня на ремонт пришел пылесос Samsung 1800 ваттный. Вот его точная модель. Вот. Я его еще ни разу не включал. Так, ну здесь получается шланг с рукояткой на пульте управления. То есть батарейки здесь стоят. Вначале узнаем, что сломалось вообще, шланг либо сам пылесос. Вот. Чтобы проверить этот шланг, этот пульт управления, нужно включить камеру телефона. То есть включаете, чтобы она у вас там просто включает, не обязательно, чтобы там она снимала или фоткала. Вот просто включаете, направляете на эту рукоятку, вот именно вот сюда, и нажимаете любую клавишу. Вот видите, лампочка горит. То есть, значит, сигнал есть. Вот, нажимаю сюда, лампочка тоже горит, сигнал есть. Нажимаю сюда, лампочка горит, сигнал есть. Значит, все три кнопки и сам пульт управления работает. То есть, если у вас не горит лампочка, то нужно смотреть вот эти батарейки, аккумуляторы. Если батарейки, аккумуляторы поменяли, не помогло, то нужно разбирать этот пульт. То есть, у меня есть на канале это видео, можете найти там видео, как починить шланг. То есть, там как я разбираю этот пульт. В общем, также если у вас где-то шланг порванный, то там также есть видео, как его сделать. Вот. Уберем это в сторону, потому что пульт работает. Далее будем пробовать включать пылесос. Засунем в розетку. Вот, засунул в розетку и пробуем включать. В общем, вылетела куча пыли. Люди пылесосили строительную пыль. То, что уже выходит из HEPA-фильтра пыль. И также по звуку можно было определить то, что искрит мотор. В общем, если у вас гудит или как-то шумит пылесос, то нужно заменить мотор на новый. Моторы можете заказать у меня. Я ссылку оставлю в описании. 1800 ваттный за 1600 рублей. И также вместе с мотором обязательно нужно вытащить фильтр. Если у вас здесь HEPA фильтр стоит, а здесь его нету, кстати, обязательно вытащите его, этот фильтр, который здесь стоит, и выбросьте, потому что когда вы пылесосите строительную пыль, у вас сгорает мотор и также загрязняется фильтр. То есть, если вы будете даже мыть этот фильтр, то все равно будет плохо будет входить горячий поток воздуха, и у вас пылесос начнет перегреваться. Так может новый мотор сгореть. Вот. Либо покупайте новый фильтр, либо оставите вот этот войлок, и этого достаточно. А то, что сейчас сильно пыль выходит, это потому что весь корпус в пылесосе, он весь в строительной пыли, поэтому так все вылетает. Вот. Сейчас будем разбирать его. Ну, кстати, и перед этим еще расскажу. Если пылесос у вас плохо всасывает, вот, обратите внимание на контейнер. Если у вас в контейнере где-то трещина на этой крышке, либо вот на самом контейнере, то плохо будет пылесос всасывать. Также пылесос чаще всего плохо всасывает от того, что фильтр грязный. То есть, если вы его не моете, если у вас здесь все грязное, то из-за этого теряется мощность всасывания, то есть пылесос начинает плохо всасывать. Платы здесь очень редко ломаются, вот. Поэтому не подумайте там на плату. Это очень редкая проблема, что когда плата сгорает. Из 100 пылесосов только в одном. Вот. Сейчас открутим два винта здесь, два винта здесь. Нажму на паузу. Далее открутил 4 винта. Поворачиваем пылесос. И открываем вот эту крышку верхнюю. Сейчас вам там, наверное, не видно. Вот так видно теперь. Берем плоскую отвертку. И здесь есть 4 защелки. Вот, отцепил защелку, потом следующую. Следующая отцеплена, потом следующая. И так 4 защелки. Вот, отцепилась. Теперь будем ее приподнимать. Вот, приподняли. Это нужно будет все помыть. Обязательно высушить после того, как помоете. 24 часа должно сохнуть. Не надо спешить ставить новый мотор, потому что новый мотор сгорит как старый. Если вы
плохо отмоете пылесос, либо у вас пылесос где-то не высохнет до конца. Потому что в щелях бывает остаются капли воды и может залететь в новый мотор. Также обратите внимание, здесь нет фильтра. Вот возле стенки, вон там плохо видно. В общем, возле стенки, где решетка, там должен стоять фильтр. Вот здесь. Его здесь нету. То есть обязательно нужно его поставить. Если у вас там не стоит фильтр, то вырежьте либо с войлока, либо из тонкого поролона, либо купите его и установите, чтобы ничего не залетало в мотор. Когда этого фильтра нету, залетают камушки в крыльчатку в мотора и разрушают крыльчатку. Потом из-за этого приходится покупать новый мотор. Вот. Далее снимаем здесь все с платы. Вот все эти разъемы снимаем. Вот. Далее все пыльное. Далее будем откручивать. Так, давайте сначала вот эту плату открутим. Сейчас нажму на паузу. Вот в центре там винт. Открутил винт. Сейчас вытащу эту плату. Ее нужно будет сполоснуть, ой, не сполоснуть, а протереть с кисточкой. Вот. Должен быть как чистенький. Кстати, когда здесь плата ломается, это совсем изредка, то бывает вот этот конденсатор. То есть нужно менять чаще всего либо дорожки, либо дорожка может быть в обрыве. Но это очень редко из 100 пылесосов в одном. Вот. Так что берем в сторону. Далее нужно открутить здесь два винта. Вот здесь вот опять нажму на паузу. Открутил я два винта. Вот плата. Не плата, ну, можно назвать платой, индикатор. Здесь кнопка включения и индикация. Вот. Чтобы ее снять, кстати, вот здесь есть защелки. Ну, потом я протеру, не знаю, может тряпочкой, не совсем мокрой, чтобы на плату не залить. Вот совсем чуть-чуть так, чтобы чистенько было. И протеру кисточкой вначале вот всю плату от строительной пыли. Уберем это в сторону. Далее откручиваем еще два винта. Вот здесь винты прячутся. Сейчас я нажму на паузу. Открутил я там два винта. Правда, их не вытащил. Сейчас вот эти провода вытащим отсюда, чтобы они здесь не мешались. Вот здесь специальное место для проводов. Тут плохо видно от того, что совсем грязно. И приподнимаем вот эту часть черную вверх. То есть потихонечку вот так вот со всех сторон. Вот вытащилась эта черная часть. Ее тоже нужно будет сполоснуть в душе прям целиком. И как можно чище помыть. Далее нужно будет открутить еще два винта. Вот здесь нажму на паузу. Открутил я два винта. И после этого можно будет приподнять вот эту верхнюю крышку. Вот ее целиком тоже в душ. Сейчас попадают винты. Вот начинают падать винты. Ну ладно, это в душ. Ну как все грязно. Далее все отцепляем отсюда. Вот от мест, тут место для проводов тоже. Все вытаскиваем, все провода. Вытаскиваем отсюда клапан. Если вы его забудете поставить, потом потеряется мощность всасывания. Обязательно нужно его будет помыть и обратно потом поставить уже, когда буду собирать пылесос с новым мотором. Вот, ну там уже поставлю. Вот, убираем сигнализатор. Его тоже можно будет мыть в воде целиком, ничего с ним не будет. Вот, убираем мотор, моторный блок. Вот, вытаскиваем его отсюда. Очень пыльный пылесос. Уберем его в сторону. А вот и здесь часть крыльчатки лежит. Вот, с мотора. Это означает то, что сюда залетел камушек. То есть вместе с строительной пылью еще и камушек попал. Вот, и разрушил крыльчатку алюминиевую. После этого уже мотор не работает. То есть, если даже поставить новую крыльчатку сюда, то мотор все равно будет искрить. И даже если его почистить, подшипники поменять, и долго мотор не проработает. Поэтому нужно ставить новый мотор.
Вот. Ну, на новые моторы я ссылку оставлю в описании под видео. Вот. Можете заказывать через Авито доставку за 1600 рублей. Далее, если у вас кабель плохо заходит в пылесос, то с этим видео потом покажу вам, когда я буду собирать пылесос, покажу, как натягивать здесь пружину на этой катушке с проводом, то есть, чтобы у вас кабель заходил хорошо в пылесос. Вот. Ну, для начала, сейчас надо будет все это снять, чтобы помыть весь корпус. Это уберу отсюда. Вот. Для начала нужно снять вот держатель вилки, который здесь находится. Там есть защелка, нужно будет надавить на него. Вот. Сейчас вот здесь давите и тянете в ту сторону. Вот он должен выходить в наружную. Вот. Вышел. Вот так вот. Убираете. Его тоже нужно будет помыть. Далее нужно отцепить центральный крючок вот здесь в катушке. То есть, получается, отодвигаете колесик в правую сторону и катушку в левую. Вот. Отцепился этот крючок. И после этого приподнимаете вверх катушку. Я потом покажу вам, как его поставить. Вот, сейчас эта белая часть должна откручиваться. И нужно лучше придерживать ее, потому что от него сильная пыль выходит. Далее, это можно будет сполоснуть в душе целиком. Уберем в сторону. Далее, вот моторный блок. И нужно будет его разбирать. Вернем. Так вот. И здесь есть 4 винта. Вот, раз, два, 3, 4. Сейчас я нажму на паузу, опять откручу их. Открутил я 4 винта. Приподнимаем вверх крышку. Тоже нужно будет все помыть. Моторный блок должен быть идеально чистым. Вот. Снимаем кольцо с юбки мотора. Тоже помоем. И вытаскиваем мотор. Сгоревший мотор. Давайте разберем сразу на две части моторный блок. Вот эта верхняя часть еще делится на две части. Это все пойдет в душ. Сильная пыль выходит. Вот. Далее нужно будет снять эти клеммы, разъемы. Вот. Как они снимаются? Здесь есть кнопка, такая защелка. Нажимаете на нее и снимается. Без всяких плоскогубцев она легко снимается. Главное нажать на нее. Она с одной стороны есть, а с другой стороны ее нету. Там вы найдете. В общем. Провод здесь, кстати, очень редко в обрыве, поэтому я особо мультиметром не проверяю ни плату, ни провод. Здесь есть еще такой термовыключатель, он как датчик. В общем, когда у вас пылесос перегреется, срабатывает вот этот датчик, термовыключатель, и он у вас выключает пылесос, вернее мотор, и не включит ваш пылесос, пока что мотор не остынет. Вот. Я ни разу не видел, чтобы они сгорали, вот, поэтому я их не проверяю мультиметром. Просто переставить надо будет в новый мотор вот этот термовыключатель. Не нужно его мочить, нужно потом тряпочкой протереть это все провода. Вот здесь все протереть. Вот. Далее вытаскиваем вот этот держатель термовыключателя. Вот. Берем плоскую отвертку и нажимаем чуть-чуть сюда. Сейчас я вам покажу, как это сделал. Тут она совсем утопилась. Обычно она легче снимается. Вот. Нажимаете вот сюда, на эту пружинку, и тянете вверх, в эту сторону. Вот. Тянете вверх, нажимая эту пружинку. Вот. А потом под конец уже эту сторону вытащите. Вот, ее тоже нужно будет помыть. Этот мотор пойдет в мусорку. Вот, от него там все сыпется. Да, щетки здесь искрят. Это уже так видно по мотору, что там искрили щетки. А там все разрушено. Кстати, вот еще и здесь есть держатель мотора. Вот весь изношенный. Здесь такие усики должны были быть. Их уже нету. То есть этот я выброшу и поставлю новый. Ну, не новый, а другого пылесоса такого же. Вот. От Samsung. Потому что он должен держать. То есть пылесос, чтобы не крутился внутри моторного блока. Вот.
Вот устанавливается он вот сюда. Вот здесь есть усики, а здесь уже нету. Ну ладно, эта деталь у меня есть, я поставлю другую. Это нужно будет выбросить. Сейчас весь пылесос помою, высушу и включусь через 24 часа. Ну все, высохнул у меня пылесос. Сейчас будем его собирать уже с новым мотором. Поставил я без видео сюда фильтр. Вот, вырезал с такого тонкого поролона. Просто вот так вырезал и поставил вот сюда. Вот. Так вот. Далее будем ставить катушку с проводом. Вот. Сейчас замотаю на катушку получше провод. И после этого будем устанавливать. Вот. Крутим вот эту белую часть. Когда мы крутим эту белую часть по часовой стрелке, то натягивается вот здесь пружинка. То есть, чем больше крутите, чем будет сильнее провод заходить в пылесос. Но если вы перекрутите эту белую часть, то у вас провод будет оставаться в катушке. То есть, натяжение будет сильное, но провод не будет до конца выходить с катушки. Вот. Сколько оборотов, я точно не знаю. Примерно 15, не считал. Вот. Далее вытаскиваем отсюда вилку и просовываем по рельсам вот эту белую часть, которую крутили. Центральный крючок должен зацепиться об колесик правый. Вот. После этого вытягиваем весь провод с пылесоса. Проверяем натяжение. Вот, у меня дальше не выходит. Ну, натяжение хорошее. То есть на полу будет хорошо притягиваться. Вот. Сейчас достану я его. Вот. Держатель вилки не поставил, и вилка зашла внутрь. Сейчас поставлю держатель вилки. Вот так вот она ставится. Все, установился держатель вилки. Вот. Чтобы вилка не могла утопиться. Далее уберем это в сторону. Нужно будет разобраться с новым мотором. То есть установить новый мотор. Вот, берем моторный блок, устанавливаем эту часть. Так, далее, сейчас я найду здесь держатель мотора, резинку уплотнительную. Потому что я эту выкинул, которая здесь стояла порванная. Ну вот, нашел я такую резинку от другого Samsung пылесоса. И устанавливаем его сюда. Вот, так вот получилось. Далее берем мотор новый. На этот мотор ссылку оставлю в описании. 1800 ваттный, 1600 рублей. Можете заказывать через Авито доставку, Почта России, Сбербанк, Боксберри. Смогу отправить. Вот, абсолютно новый мотор. Вот маркировка 1800 ваттный. Там плохо видно. Так, далее будем устанавливать держатель термовыключателя вот сюда. Именно где стоят клеммы. Вот клемма. Здесь подправлю вот так вот. Вот клемма здесь с этой стороны. Именно сюда устанавливаем. Потому что с этой стороны также есть такой разъем. Не разъем, а такое отверстие. Специально, чтобы установить вот этот держатель. Но здесь нет клемм, поэтому сюда устанавливать не будем. Берем термовыключатель, устанавливаем его. Полярности здесь нету, можно провода засовывать в любую сторону, но лучше засунуть, как я, вот так вот. Вот. И этот провод смотрит вот сюда, и этот провод смотрит вот сюда, в эту сторону. И после этого нужно будет провода вытащить вот вначале отсюда, а потом уже отсюда, через специальные места для проводов. Вот. Устанавливаем мотор вот сюда вот. Здесь есть два отверстия таких вот, чтобы мотор держался, не крутился внутри моторного блока. Вот, как установили, сразу проверяйте, чтобы он не крутился там. Сейчас я вытащу проводки отсюда, чтобы они не зажались.
И далее будем закрывать вот эту крышку. Хотя нет, еще вот это поставим на юбку мотора кольцо. И будем закрывать. Все, теперь надо будет закрутить 4 винта вот здесь и вот здесь. Сейчас нажму на паузу. Закрутил я 4 винта. Далее уберем это в сторону. Нужно будет установить сюда вот это. Поворачиваем. Провод вот этот должен проходить вот отсюда. Вот отсюда. Вот так вот. Сейчас покажу. Вот. Этот провод вытащился вот отсюда. Вот так он проходит. И нужно зацепить его вот сюда. Через специальное место для проводов. И этот также. Этот провод также. Так, далее устанавливаем сюда клапан, вот сюда вот. И сигнализатор. Вот сюда вот ставим. И сигнализатор ставим сюда. Вот. Этот сигнализатор тоже провод пропускаем отсюда. Далее нужно будет закрыть верхнюю крышку. Вот. Провода все пропускаем вот отсюда. Все 3 провода. И закрываем крышку. Вот. Все плотно должно быть закрыто. Далее закручиваем винты. Вот здесь 2 винта закручиваем. И сзади. Здесь тоже 2 винта закручиваем. Сейчас нажму на паузу. Закрутил 4 винта. Далее устанавливаем вот эту часть. Так, вот сюда провода должны проходить сбоку. Вот отсюда. Все 3 провода. Вот. После этого нужно будет закрутить еще 2 винта. Вот здесь вот. Вот они. Нажму на паузу. Далее будем устанавливать плату. Закручу на плате винт 1. Вот сюда. Нажму на паузу. И далее будем устанавливать вторую плату. Вот, индикацию. Индикатор. Сюда. Так, вот так вот ставим и закручиваем еще 2 винта. Нажму на паузу. После этого устанавливаем сразу все разъемы. Вот. Абсолютно все. Ну, тут вы провода не перепутаете. Желтый к желтому, белый к белому. Провода должны проходить вот отсюда. Здесь есть площадка для проводов. Специальное место, чтобы ничего не мешалось. Вот. И после этого нужно будет закрыть крышку. Закрываем крышку. Здесь есть 4 защелки, они должны зацепиться. Вот здесь вот. Все зацепилось. Еще здесь защелки. И нужно теперь закрутить опять 2 винта. Нажму на паузу. После этого устанавливаем будем фильтр. Вот. Здесь бывает сеточка снизу, но я ее вырезал. Или ее там вообще не было, я уж не помню. Обычно я всегда вырезаю здесь сеточка снизу. То есть сеточка, которая загрязняется и со временем уже плохо пропускает воздух. И от этого начинает пылесос плохо всасывать. Вот. Теперь устанавливаем фильтр. Сюда вот. И устанавливаем контейнер сразу. Далее. Здесь должен стоять еще HEPA фильтр. Но HEPA фильтры желательно вообще убирать и ставить туда обычную губку. То есть вырезаете HEPA фильтр или он вытаскивается у вас там.
И просто на эту же рамку, которая сюда вставляется, устанавливаете губку простую. И все хорошо будет работать. Всегда можно будет помыть и не надо будет тратить деньги. Вот. Но если вы устанавливаете губку, то хотя бы вот этот войлок уберите, потому что горячий поток воздуха должен тоже выходить. Когда здесь фильтров много, то он будет слабже охлаждаться. Вот. Ну, у меня, потому что фильтра нету, вот оставил я войлок вот сюда. Так вот. И если у вас эта крышка постоянно вылетает, то можно вот сюда закрутить саморез в бок. То есть один саморез либо сюда, либо сюда. Не надо, не обязательно два закручивать. Вот один саморез подберете, закрутите, и эта крышка будет плотно держаться. Вот именно сбоку. Вот. Ну, сейчас будем включать, проверять. Вот индикация загорелась. Все хорошо работает. Ну все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч. И, кстати, ссылку на моторы оставлю в описании, обязательно можете заказывать. Ну все, до новых встреч.